выкидный ключ на Вивару. Был такой. Вот этот Алиэкспресс. Так, разбирается плата. Это тоже разбирается. В Ютубе видео не кто там их делал. На драйве там один нашел. то это плата. Вот такие ключ на две кнопки. Сюда вот. Надо выпыливать. Тут випилювати, пробовал, пробовал, все равно ну -ну -ну. что-то упирается, не підходить. И потом получается вот этот верхня закрыть, а тут верхня открыть. Надо вот эти кнопки тоже иметь местами, Как я зробив. Он тут, тут внизу пропыляв, пропил. И цю плату разворачивать вот так, верх ногами. Она сюда хорошо подходит и все. Там сверху можно блой не теперь получается, вот это закрывается кнопки сверху открыть, снизу закрыть будут такие вот ключ выкидные сейчас я корпус соберу все вон собирается сейчас думаю руками аккуратно и все работает ключ алиэкспресс жало вот штифт выбывается свое проложив и в тисках филем выпалив. сложного ничего не мая раз и вот так два